Доброго дня, шановні наші кіокушин-каратисти. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, чому ми сьогодні з вами зібралися, якими досягненнями, можливо, ви хочете поділитися, і, власне, як ішли до цих досягнень. Почнемо, мабуть, з тренера. Юрій Васильович, будь ласка. Юрій, тренер Перманської радської федерації Кушин-Карате. Не так давно, 20 22 мая, в городі в республіканка Болгарія, проходив чемпионат Европы, юношеские, юноши, девочки и 30-й лесовой чемпионат Европы. Данный турнир проходил на родине действующего чемпионов мира Захара Демьянина, был болгарином. Вот. Для нас этот турнир был очень знаковым. Почему? Потому что мы уже два протяжения двух лет не принимали участие в данных турнирах по разным причинам. А теперь уже как бы долго к этому шли, готовились. И учитывая то, что у нас уже было три скажем, попытки привести в город Первомайск к европейскому награду. И все-таки, так как мы это анонсировали, что мы это сделаем на протяжении, вернее, спустя два месяца, мы говорили всем, что мы едем только за победой. И победа в наших руках. С трех спортсменов Германской Федерации, которые вошли в состав Николайской областной федерации, у нас три призовых места. Первое место у нас у Яны Середенко, стала чемпионкой Европы в категории девочки 12-13 лет до 45 килограмм. Также у нас есть семейная призерка данного турнира, Кучейская Анна, в категории 12-13 лет, 45 плюс. И Сатасю Карту, 12-13 лет, в категории до 50 Килограмм. Вообще, как бы, сам турнир очень напряженный. Почему? Потому что опыт пребывания на данных турнирах уже был. Мы принимали участие в трех чемпионах Европы. В Варшаве в 2011 году, в Сербии в 2012 год и Польша, Республика Польша готовится в 2012 и 2013 год. Почему? Потому что, во-первых, Хибушин на стоит месте, он прогрессирует, уровень бойцов вырастает. Левушин уже стал разновекторной и разнонаправленный в связи с тем, что есть очень сильная школа Левушина российская, очень сильная школа Левушина Японии. И уже как последний европейский турнир Украина не отстает. Почему? Потому что из количества спортсменов на данном турнире, это 600 спортсменов, Украина была Мають з одночисленних команд. Представна моя знову команд. В составі України було 100 спортсменів. В Росії було 160 і е, у нас вже в Польщі було 130. Вот. Ну... А, давайте зараз послухаємо наших молодих спортсменів. Як вам відчувати себе переможцями, як вам відчувати себе справді чемпіонами і як взагалі дітям, грубо кажучи, старомайського підвалу так? потрапити на отакий от. грандиозный спортивный захват. Уляшка, скажи мне, как чемпионка, как ты вообще відчувалася? Что ты відчула в первую очередь, когда поняла, что ты будешь победителем? Ну, сначала я не сразу поняла, не верила в то, что я стала чемпионкой Европы. Но потом уже как-то стало понятно. Я и тебя было, были? Что ты чувствовала? Радость, счастье. Диша до своєї силі пішки за цінового Це справді було твоєю мрією, чи це просто така чергова якась сходинка спортивна? Мічта, мічка, зрозуміла. Аня, будь ласка. Коли я зайняла те місце, я дуже сильно засмучена була, але потім я зрозуміла, що це був чемпіонат Європи, що не кожному це дається. Я дуже пишалася собою і. Тренеру і мамі за те, що вони мене підтримували і я ж не в команді. Я спілкуючись з твоїм тренером, чула таке, що ти показала дуже класний результат і взагалі могла взяти і золото, так? Так, я виклала в своєму поєдинку на всі 100%, але чомусь так сталося, що я не виграла. Але я впевнена, що на інших змаганнях я вже 100% виграла. Артур, твои відчуття, что ты відчув? Чи было это для тебя справді досягненням? Чи ты мог краще, чи ты мог... Чи это справді, можливо, якесь досягнення особисто для тебя? Ну, конечно, в последние мои поединки я много не дожал, но я, как бы, потом, когда я как бы, оценивал себя, что я, получается, третий на Европе стал со всей Европы, то у меня как бы аж гордость. Ну, Я думаю, немного це типу скромніше. Можна гордитися просто відверто, чесно кажучи. А які суперники попалися вам? Чи було вам цікаво, чи було вам важко, можливо? Ну, суперники, словами, ніколи не бувають, тому я на такому чемпіонаті. Ну, якби, це для мене нова якби, ступенька в моєму ідею. моей жизни в спорте. Как Спорт. <селес> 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 вообще зустріла вас Варна? Как <селес> вам, не сподобалось организации? організації, взагалі процеси цей жеребкування і так далі? Улян. Очень понравилась организация соревнования, она была на высшем уровне. Были обслуживатели, которые искали бойцов, которые должны были скоро драться, одевали им защиту и давали бесплатные обеды бойцам, выдавали Взагалі ти була на подібного роду змаганнях? Ні. Я була перша, так? Аня, а тобі як сподобалось? Ні? Мені дуже сподобалося змагання, тому що там дуже був гарний і великий зал. Там була сцена, де билися старші бійці. Угу. Мені сподобалося, як всі називали своє ім'я, як оголошували, що вони виходили. Угу. Тобто вас всі бачили? Це була якась трансляція чи не було? Телебачение было? Телебачение? Была трансляция? Была. Mm -hmm. Была. Юрий Васильевич, кажется, была. Расскажет, расскажите. Ну, трансляция была по-болгарскому, причем потому что на мандатной комиссии было оглашено о том, чтобы э, да, дано было указание э, помощникам, организаторам, ну, организаторам, чтобы оказывающий персонал максимально соблюдал порядок, тишину, причем потому что шла прямая трансляция на ну, я не знаю, возможно, мировой уровень, но точно Болгария и ближайшие страны однозначно видели этот турнир. Плюс еще Польша всегда команда очень организованная, они всегда приезжают с большим количеством прессы, как и печатные, так и средства телевидения. Почему? Потому что даже чемпионат мира, который проходил в 2019 году, на котором посчастливилось мне быть, там тоже что-то не прямо оттуда. Почему? Потому что когда бойцы выигрывали, их снимали, там они сразу давали интервью, то есть это было настолько полезно. Я заметил в этот раз то же самое, и на мандатной комиссии говорили, чтобы организаторы максимально себя, представители команд себя максимально вели спокойно, Старались стараясь болеть без эмоций, без каких-либо там маханий руками, вот, и высказываний различных. Почему? Потому что, исходя з цього я зрозумів, що буде, скоріше все, що вона трансляція. Скарі, що вона була. но, сука, я понял і общался с з ребятами в Україні, это не было доступна, скажімо так. В останні було незначно А Тепер перейдемо до наших вболівальників, мабуть, головних людей, які підтримували своїх дітей. Це наші мами. Мами, будь ласка, розкажіть ваші враження, як взагалі готувалися до цього справді такого серйозного. Как поддерживала своих детей, собственно, в час змагань. Давайте по очереди, представляетесь и рассказывайте. Меня зовут Марина Косичнюк, Я мама уже чемпионки Европы Ульяны Середенко. Э, Впечатление масса. Сейчас на данный момент уже остались, наверное, самые-самые хорошие впечатления. Все, что было сложного, страшного, слезы, нервы отходит на задний план. Сейчас спасибо тренеру дочки купаемся в лучах славы. Хотелось бы ее еще больше. Но там на тот момент, конечно, э, как такой радости не ощущаю. Были организационные <с> какие-то моменты, да, какие было? Да, к соревнованиям очень долго все готовились. Тренер душу вкладывал в детей, все силы, знания, пытался достучаться. Детки тренировались изо всех сил, но мамы, Папи в основному готувалися матеріально. А з цього моменту детальніше, якщо можна Можливо, хтось підключиться. Наскільки важко чи наскільки просто можливо людям підготувати дитину, одягнути її і повезти на чемпіонат Європи? Наскільки це просто чи не просто? На даний момент, мабуть, крайне сложно. зробили, в принципі більше, ніж могли б. І не тільки наша сім'я, а всі інші сім'ї. Мы, конечно, очень хотели, чтобы нам помогли, но кроме тренера у нас все равно никого нет. И приходится самим, приходилось, конечно, самим. Хотя Юрий Васильевич неоднократно взывал крика помощи души, спасите наших детей. Ну может быть в этот раз не получилось. Будем надеяться, что в следующий раз те, кто любит наш славный Первомайск или патриоты нашей страны, да, они же хотят, чтобы слово Украина нас так вызывали. Все на английском языке было чудесно, красиво. Немножечко коверкая фамилии, но Украина звучала очень торжественно, чтобы ее оглашали, когда ребенок будет подниматься на верхнюю ступень пьедестала. Да, это очень звучит. Может быть, они захотят этого и как-то обратят на нас внимание. Тем более, что, не знаю, как в других секциях, а по-моему, у нас Наш тренер, ну, из последних сил все и вся, он этими детками живет, и нам надо чуть-чуть помочь, может быть, тогда детей станет меньше на улицах, больше будет в зале. А спорт у нас розвивати треба і піднімати. Треба. Можливо, тим більше на такому справді класні так. е, ну, Повернемося до такого більш, можливо, буденного. Е, взагалі, як приймала вас Варна? Мама, будь ласка, вступайте в розмову, розповідайте. Чи було цікаво, як підключалися до тренувань, можливо, розповідайте. Чим ви взагалі зайняті всі ці дні? Я Наталія Салтасюк, мама Артура Салтасюка. Ну, варна, будем говорить так, Варна приняла нас, скажем так, на высшем уровне, то есть как бы это и проживание, и проведение самого турнира, это было все вот просто вот шикарно на высшем уровне. То есть до турнира готовились, ежедневные у нас были и пробежки, и тренировочки, то есть тренер как бы нас не оставлял везде с нами, в лес ходили, по пирсу гуляли, и пробежки, и... Да, пробежки, значит, так, и какие-то экскурсии, чтобы что-то увидели, чтобы детям что-то запомнилось, какая ну, развлекательная программа то есть, была, и была. И с тем же она была и тренировочная, то есть как бы вместе с развлекательной она была и тренировочная, для того, чтобы дети не засидели, чтобы размялись перед турниром, потому что турнир действительно как бы грандиозный. И надо было, чтобы они были готовы к нему не только физически, но и морально. То есть как бы поддерживали детей, чем могли и как могли. По поводу тренера нашего, то есть, как бы могу сказать, что на турнире тоже он переживает с нашими детьми любые эмоции. То есть это как бы и поражение, и взлет в какой-то определенной вершине. То есть эмоции у него... І не йдуть вразрез с нашими дітьми. То есть он переживает, ребенок переживает, переживає тренер. Ребенок радуется, соответственно, радуется и тренер. За это, ну, конечно, большое-большое спасибо, потому что он поддерживает. А е як мами, власне, ви себе розказуєте? Чому вам важко саме в процесі цього бою, в процесі, коли ваша дитина стоїть на татамі і що б робили ви, розкажіть? Тяжело. Мама Аня. Мама Ани Кучистка, Наталья. Действительно было очень тяжело, в том плане, когда твой ребенок выходит на татами на уровне Европы, это даже не Украина уже, и масса впечатлений, тяжело смотреть, больно, конечно, но она старается на татами. Кричал. Да, очень кричала, э, очень пищала. Рядышком стояла мама также из Румынии возле меня, она тоже кричала, и мы друг друга просто то <сíck> <сíck> Поэтому действительно, что поддержка была, я ее поддерживала а морально, мне только надо было получается э, спасибо Юрию Васильевичу, потому что все зависело от него, она слушала его. А ви вже тільки переживали, так? Ну, можливо, ще варто поговорити про ваші плани, тому що чемпіонат Європи це вже такий рівень, що ну не знаю, наскільки вище можна пригнути. Чи, чи можна стригнути вище, Юрій Васильович, як ви думаєте, можуть ваші діти ще далі піти? Ну, однозначно, так. Да. Однозначно, так. Тому що, в принципі, коли ми ще починали про тобу в Європі. Мы заключаем уже было многократное титул чемпиона Украины. То есть на протяжении последних, наверное, 3-4 лет мы входим в состав сбора Николаевской области и становимся чемпионами Украины, Кубка Украины, абсолютно чемпион, Чемпионата Украины. То есть, как раз, эти, как мы, Ульянов, Артур и Аня, как раз, это три спортсмена, которые, в принципе, постоянно и стабильно в результативности. Поэтому, как бы, в принципе, решение было правильно принято правильное – скажем, назовем так, поставлен было на лидеров, скажем, городской федерации. И, в принципе, результат получился, скажем, я считаю, усп очень успешным. Почему? То есть, потому что э очень сказывалось то, что дети первый раз едут за границу. С этим мы сталкивались в 2011 году, когда ездили на первые международные турниры. Это был психологический барьер, который не дал возможность, возможно, открываться изначально полностью ребенку и, скажем, давала такую как бы, осаду, которая не, не позволяла провести бой так, как ты хотел. И так, как мы устраивали на тренировках, как мы планировали, как мы, э, и как они могут изначально. Вот. Присутствие родителей, оно чем нам помогает вообще? Почему? Как бы, с одной стороны, как бы, мне э, очень хорошо. Вот. Почему? Вот, живет идет родители, они как бы помогают, поддерживают, они всячески чувствуются. Э, э, чувствуется психологическая поддержка. На данном этапе, вот именно что касается детского хикушина, юношеского хипушина, юношкого, ну даже, скорее сказать, больше детского хипушина, э, здесь важно ребенка настроить психологически, и он выдаст э, на 100, на 200, на 1000 процентов. Э, почему? Потому что на данный момент еще есть как бы такая скажем, очень близкая связь. Почему? Потому что еще мама, ребенок, родители. Вот. Потом они взрослеют, конечно, становятся уже самостоятельными, уже им тяжело как бы там что-то доказать и что-то как бы, утвердить. На данный момент родители сделали, скажем, очень огромный и весомый вклад в этот результат. Почему? Потому что их поддержали. Это очень важно, потому что, несмотря на то, что я тренер, как бы я вроде считаю, что я их хорошо знаю, но на самом деле где-то так и родители, немного лучше. То, я знаю со стороны спорта, со стороны физических возможностей, а они знают со стороны, скажем, психологического настроя. Поэтому они каждого ребенка настроили по максимуму, дали возможность, скажем, ему нормально влиться вот этот вот европейский, как мы говорим, уже много раз говорили, европейский уровень. И, скажем, это очень весомый клад. Почему? Потому что я бы назвал бы это победа настроения, то есть тренера, родителей и ребенка. Почему? Потому что без этого, если бы кто-то здесь у нас один выпал с этой, скажем, нашей такой команды, все было бы очень тяжело. Потому что одно дело Украина, одно дело областные турниры, все турниры, и другое дело Европа, где ты не знаешь с кем, ты не знаешь как, ты чувствуешь огромную ответственность, ты понимаешь, что возможно это твой будет единственный шанс стать чемпионом, вот именно в этой категории, именно в этом возрасте, потому что завтра мы не знаем, что будет у нас есть только планы, а это сегодня. И мы как бы будущее и прошлое создаем настоящее. Вот поэтому, как бы родители я считаю хотел бы их поблагодарить, потому что в принципе каждый из них выполнил роль, назовем такого члена команды, вот, потому что одна мама снимала, другая фотографировала, все бегали, смотрели пули, смотрели жеребьевку, смотрели перемещение, смотрели табло боев, какое количество счетов наш бой, чтобы мы могли готовиться. Я как бы психологически отходил от предыдущих боев, стоял там, сидел, думал, так, как дальше идти, что дальше делать, потому что перед этим у нас, когда идут ну, поединки, мы видим уже соперников, которые будут впереди. Вот. И как бы, бываем периодически угадываем, с кем мы будем драться. И поэтому уже выставляем какой-то определенный тактический план на наведение другого боя. И уследить за всем просто невозможно. Все это выполняли они. То есть, и, естественно, настрой, настрой детей, где-то там пожурили, где-то там, скажем, порадовали. Вот. То есть это планы, какие планы? Планы у нас огромные. Почему? Потому что скажем, каждый солдат мечтает стать генералом, да? как бы такая бытовая наша пословица. Вот. план я думаю, сейчас мы проведем ряд подготовительных турниров, возможно, этого будет мало, но я почему-то думаю, что мы вложимся в период и принять участие в чемпионате мира. В чемпионате мира, почему? Потому что это вершина мировой кушина, это вершина, каждый боец, каждый тренер мечтает, о его цель, это цель которая в принципе идем. Почему? Потому что если у человека нет цели, то все равно что корабль без нуля. Вот. Если мы не будем никаких выставить прежде впереди задачи, строить задачи, выставить какие-то определенные цели, у нас ничего не будет. Сейчас проведем несколько международных турниров. Вот, где Молдова, Молдова, турнир э, Гран-при Мерседес, вот, где собирается, в принципе, уже он проводится порядка четырех лет, собирается евроазиатский уровень, то есть туда приезжают в принципе спортсмены из Азии, из Европы, вот Россия там присутствует каждый раз, вот, которая сейчас занимает лидирующее место в, в мировом текушении. Вот. Потом турнир в Москве в феврале месяце, это Кубок Сайкена, это турнир, который проводит эм, клуб, в котором как говорят, на квадратный метр больше всего чемпионов мира и Европы. Вот, они проводят детский юношеский взрослый турнир, общий такой турнир. И это будет ходить подготовительный процесс. И в апреле, если у нас, если нам позволит финансовая сторона, вот, принять участие в этом турнире. Но у нас уже была попытка раз э, принять участие в этом турнире. Мы в 2011 году с Кладиевой Дарьей принимали участие в чемпионате мира. Вот. Ничего не заняли, но, по крайней мере, уже попробовали на ощупь японской татами. Стали на, на землю основатели Тикушина. Вот, почувствовали эту энергетику, вот как родители, когда зашли в зал, они все были как бы немножко удивлены, дети, родители, такой полный зал, все, все выстроено, эти флаги, страны, которые присутствуют сразу, немножко как бы ну, так, ну, насторожило. Вот. И потом они как бы, уже немножко ввелись как бы, в эту в общем, нашу спортивную, скажем, назовем так, тусовку, да? Вот. И уже как бы все нормально. А вот когда вот, на чемпионате мира, это, это тоже это уже новый уровень ощущений. Вот. И, скажем, если мы не будем участвовать, Юшина это поединки, это комитет. Если мы не будем участвовать, то, в принципе, не будет никакого, там, никакого прогресса. Вот. То есть планы пока есть. На данный момент такие спортсмены, пока есть на данный момент такие понимающие родители, которые понимают, поддерживают, несмотря на все тягости и трудности нашего быта, надо воспользоваться этим моментом Федерации Кратового города Пермайска и попробовать покорить мировую вершину. Ну, мы вам желаем сделать и сделать с легкостью, а вам подготовиться гарненько психологично и физически нашим юным спортсменам. Дякую, что вы у нас есть, мы вам действительно восхищаемся. Fazer